Принцип костра следующий, что бревна укладываются неким таким углом, чтобы они все пересекались у нас за вот этим вот нижним опорным бревном. И в процессе горения будет происходить вот здесь в воздухе, а дальше бревна, дальше этого бревна гореть не будут. Неплохо сделать насечки на том месте, где будем начинать разжигать костер. Это гораздо быстрее разгораются бревна. Как получить растопку, если, допустим, нет тонких у нас еловых веточек. Вот, берутся чурбачки, если вот у нас, например, при наличии топора, да, и настругиваем щепочки. То есть это получается так называемое огненное перо, вот, которое можно прямо от спички, от зажигалки зажечь, вот, и как бы использовать для растопки. По такому же принципу можно ножом делать. То есть настругиваем тоненькими слоями, несколько резов делаем и потом откалываем эту щепку, которая у нас получается. Вот, у нас получаются такие похожие на перышки щепки, которые очень хорошо загораются. Веточки мы приготовили, сухие еловые, да. Чурочки тоже надо помельче поколоть сначала, чтобы у нас разгорелось, чтобы процесс пошел, пока у нас дойдет до бревен. Значит, размещаем так, чтобы пересекались они уже на стороне, на стороне костра между собой. Вот. Когда начинают гореть у нас уже вот эти еловые веточки тоненькие, можно подложить щепочек, чурочек, которых мы нарубили. Потому что еловые ветки прогорают очень быстро, они нужны только для того, чтобы подхватился огонь. А дальше уже подкладываем. Данный костер, в отличие, допустим, от той же нади из 2 бревен, позволяет использовать его и в качестве костра для приготовления пищи. То есть, если подвесить здесь котелок, что мы, наверное, сейчас и сделаем, вскипятить чайку там или приготовить какую-то еду. Пора пододвигать какие-то уже обгоревшие бревнышки. Здесь вот видно, отламываются части. Вот обгорело уже бревно. Надо подвигать, чтобы у нас горение проходило как бы в воздухе. Вот. Сразу интенсивнее пошло горение. Вот. Все у нас процесс идет. Соответственно, так подвигая
То есть где-то по часу, вот там сантиметров 30 бревен у нас сгорает. То есть нам этих заготовленных дров хватит где-то еще часов на 5-6. Один из плюсов данного костра является то, что его можно жечь на болотистых почвах, практически в воде, поскольку горение-то основное идет выше уровня грунта. На снегу, на глубоком, когда нет возможности и нет инструмента, чтобы расчистить снег до земли. Вот. И как бы костер не будет опускаться как бы глубоко, когда бывает снег там толщиной, там снежный покров толщиной в метр или больше. И нет возможности копать, и получается костер в яме, если вот обычным образом жечь просто на земле какой-то костер. А здесь он лежит на бревне, которое практически не горит. Вот, и как бы все горение происходит в воздухе, не касаясь земли.